Добрый день! Продолжаем цикл бесед, посвященных 90-летию Бурятского государственного академического театра драмы имени Хасана Сараева. Мы уже рассказывали об истории театра, в котором говорили, что 7 июля 1932 года спектаклем по пьесе «Нам жило Балдано» «Прорыв» состоялось открытие Национального театра. Через 3 месяца театр будет праздновать свое 90-летие. Рассказали мы о зданиях, в которых шли спектакли первых лет функционирования. Говорили о том, что в 1982 году, встречая 50-летие, театр получил в подарок новое здание, в котором работает и в настоящее время. Прошлись экскурсии по зданию, ознакомились с актерами и работниками, с теми, кто работал, начиная с первых шагов в 1920-е, 30-е, 40-е до начала 50-х годов. Это были актеры, которые вошли в историю театра как основоположники, люди, окончившие в основном техникум искусств или музыкально-драматическое училище. Их талант был дарован им свыше, как драгоценные самородки, таящиеся в недрах земли. С 1952 года в труппу театра пришли талантливые участники художественной самодеятельности, выходцы из Кайжингирского района Виктор Самандуев и Сырымже Уладаев. Это будущая заслуженная артистка России. Они вместе с основоположниками проработали в театре почти полвека. И сегодня наша запись будет уже о профессиональных артистах. И вот в последующие годы труппа формировалась и продолжает формироваться по студийному принципу. В 1953 году при Ленинградском государственном институте театра, музыки и кинематографии имени Островского была набрана первая актерская студия, которая в 1958 году пополнила труппу. И это были первые профессиональные артисты, получившие образование в Ленинграде. Из этого выпуска долгие годы работали в театре Георгий Борисович Путуханов, Цидындамба Пурбуевич Пурбуев, Садном Дашевич Будажапов, Амханова Валентина Ильинична. А вообще в группе этой было около 20 студийцев. И вот от тех, кто очень долгие годы проработали, это Бутухан Георгий Борисович, народный артист России, лауреат Государственной премии Бурятии, награжден орденами «Знак почета», орденом Чингисхана Монголии, награжден серебряной медалью имени народного артиста СССР Алексея Дмитриевича Попова. Ровесник театра, родился в 1932 году в селе Нухонур Баяндаевского района Иркутской области. Георгий Борисович из всех студийцев проработал в театре дольше всех, более 50 лет. В течение многих лет Георгий Борисович был одним из самых востребованных артистов театра. За долгую сценической жизни им создано более 100 ролей в пьесах мировой, русской классики, бурятской, монгольской и национальной драматургии народов России. Уже в первых ролях, это в спектаклях «Портрет» Тажибаева, «Доржи Банзаров» Николая Дамдинова, «Похождение Урбана» Ташарабдан Батажабая и других, проявилось умение актеров создавать многогранные образы, отличающиеся тонкостью разработки характеров. Этот его талант наиболее полно реализовался в драматургии Александра Вампилова, где он во всех пьесах исполнял центральные роли. Это так в спектаклях «Прощание в июне», прошлым летом в Чулимске, «Старший сын». И до сих пор ведущие критики страны считают, что его Сарафанов в «Старшем сыне» считается лучшим на российской театральной сцене.
Пурбуев Цыргындамба Пурбуевич, народный артист России, лауреат Государственной премии Бурятии. Родился в 1934 году в селе Шебертуй Бичурского района. В 1958 году был зачислен в труппу Бурятского театра драмы. И тогда молодому артисту сразу же доверили большую роль Молчалина в комедии Грибоедова «Горе от ума», с которой он справился блестяще. И за долгие годы работы в театре Цыргындамба Пурбуевичем создано около 100 самых разноплановых образов. За роль Байтимира в спектакле «Тополек мой в красной косынке» по пьесе Чингиса Айтматова он удостоен Государственной премии Бурятии в области литературы и искусства. Этот спектакль стал лауреатом Всероссийского фестиваля драматургии и театрального искусства народов СССР, который проходил в Ленинграде. С 1984 по 1994 годы, в продолжении 10 лет, Цыргындамба Пурбуев был директором театра драмы. Но, как мы помним, это были очень тяжелые годы, которые вышло в истории страны как время перестройки. И тем не менее Цыргындамба Пурбуевич справился с возложенным на него доверием самого Цырена Айжалаевича Балбарова, ведь он сам лично доверил ему любимое свое детище. Садным Дашевич Будажапов, также из этой студии, был и актером, и режиссером, и преподавателем на театральном факультете, ныне Академии культуры и искусства. Его ученики работали, и некоторые продолжают работать на поприще театрального искусства не только в Бурятии, но и во многих регионах нашей страны. Валентина Ильинична Амханова, Елена Емпиловна Санжамитыпова, Даша Дондак Жалсараев, Шагдарова Намсалмат Сактоевна, Зинаида Лупсановна Базарова, Зугдыр Ямажапыч Цыбыков оставили все студийцы Первой Ленинградской достойный след в бурятском театральном искусстве. В 1967 году при театре была набрана актерская студия, где обучались под руководством главного режиссера Федора Семеновича Сахирова и других корифеев бурятской сцены талантливая молодежь. Из этой студии ныне продолжает работать Егорова Лариса Ильинична, народная артистка России, лауреат премии Ленинского комсомола Бурятии, кавалер ордена Дружбы, еще имеющий множество званий и регалий. Из этой студии ныне работает Марта Цыреновна Заректуева, также народная артистка России. Их трудовой стаж с тех пор почти 55 лет. Кроме этих двух звездных имен, студийцами были заслуженный артист России Цидин Базарович Цырендашиев, заслуженный работник культуры России Ципилов Олег Циденович, Мунко Намзатович Бальженимаев, который также сыграл роли во многих спектаклях театра. В 1968 году труппу пополнила новая смена – 15 выпускников второй ленинградской студии. Но театр нуждался в молодых актерах, и к тому же в это время шла подготовка к большим отчетным гастролям в Москве, а затем в Калмыкии. Обширный и глубокий репертуар, где было разгуляться и показать потенциально возможности выпускников в 4 дипломных спектаклях и большая концертная программа, явились серьезным экзаменом на их профессионализм. Известными выпускниками этой студии были Кондратьев Владимир Ильич, заслуженный деятель искусства в России. Он многие годы был главным режиссером. Жабхандаев Майдарий Хайдапович, народный артист России.
Кроме как актерской деятельности, с 1995 по 1999 годы он был директором театра. Из этой студии Рабданова Базарханда, Хшыктым Ункуев, Базардар Жубудаев также долгие годы работали в театре. И вот из этой студии сегодня в труппе театра продолжает работать два народных артиста России. Это Юлбонов Михаил Гамбович, Дугарова Людмила Лавсоновна. Два заслуженных артиста России: Сангажапова Дарина Базаржаповна и Гуруев Чингис Церенович. Дарина Ивановна Батмункуева, народный артист Бурятии, ныне она на заслуженном отдыхе, также проработала почти 40 лет. 47 лет тому назад, в 1975 году, труппа театра пополнилась выпускниками первой Владивостокской студии. Они показали дипломные спектакли 20 лет спустя Михаила Светлова, проделки Скопена, Мольера и большой отчетный концерт. Выпускники этой студии: народный артист Бурятии, заслуженный артист России Султимов Дажон Арбасампилович более 10 лет работал директором театра. Байжанов Сергей Дандакович, заслуженный деятель искусства России, главным режиссером театра. Заслуженный работник культуры России Шагдырова Надежда Батаровна долгие годы работала директором театра кукол Ульгер. Олег Дамьянович Бабуев, народный артист Бурятии, заслуженный артист России, лауреат Международного фестиваля юмористов в Улан-Баторе в 1999 года, награжден орденом Дружбы. Дамбадугар Дажевич Бачиктоев, заслуженный артист России, лауреат международного конкурса исполнителей песен монголоязычных народов, также продолжает свою деятельность ныне в театре. Продолжают работать заслуженные артисты Бурятии: Цыдыпова Любовь Цыбановна, Донбаева Елена Галсановна, Дамдинова Дарима Дашиевна. На заслуженном отдыхе народные артисты Бурятии: Ачирова Баджит Батуевна, Цыбекжапов Иван Ачирович. Безвременно ушедший из жизни Хажитов Садном Дариевич был народным артистом Бурятии, заслуженным артистом России. За создание роли Теп-Тенгри в спектакле «Чингисхан» был награжден орденом Чингисхана Монголии. Очень рано оборвала жизнь талантливейшего народного артиста Бурятии, лауреата Государственной премии Республики Бурятии Чимита Дарижаповича Ренчинова. Но многие помнят его непревзойденного Гарни в спектакле «Будамшу» и многие талантливо сыгранные им роли. 40 лет тому назад, в 1981 году, пришли в театр выпускники второй дальневосточной студии Давацу Ренчин Дажиевна Юндунова, Суранзан Дандаковна Жаргалова, Шарапова Сакганжуровна, Самбуев Виктор Мынсевич, Сактоев Николай Батуевич, Баяндалай Бедагаров, Баир Будаев. Из этой студии второй дальневосточной на сегодня в театре работает одна заслуженная артистка Бурятии Юндунова Давацу Ренчин Дажиевна. Ныне она диктор синхронного перевода и успешно переводит произведения драматургов с русского языка на бурятский язык. 34 года назад, в 1988 году, труппа театра пополнилась выпускниками третьей ленинградской студии. Это ныне художественный руководитель театра, народный артист Республики Бурятии, заслуженный работник культуры России Жамбалов Саян Цыдыпович, заслуженная артистка России Тангатова Должин Жаргаловна, народные артисты Бурятии Ренчинов Заректы Шинемаевич, Цыдыпова Саяна Чайбалсановна. Выпускники студии Дышенов Баир Николаевич является одним из основателей
бурятского кино. Эрдыня Батачирович Жалцанов, художественный руководитель театра кукол «Ульгер», Байырма Владимировна Жалцанова, преподаватель в СГАКе, режиссер на ФМ-радио Бурятии. И среди них также Жамбалова Эржена Зугдаровна, которая возглавляла коллектив театра оперы и балета, ныне это режиссер в театре бурятской драмы. Уже 22 года работают выпускники студии Восточно-Сибирской академии культуры Улан-Удэ. Они окончили в 2002 году под руководством Жамбаловых Саяны и Жены Зугдаровны, Батаровой Джемы Николаевны, курс их специально набирали, чтобы готовить здесь, у нас в Бурятии. И сегодня именно они несут большую часть нагрузки репертуара. Это народные артисты Бурятии Надежда Мунконова, Болот и Жажин Динго Нарбоевы, Салбон Субботин, Цимбел Амбоев, Байырто Юндонов, Галина Гавсанова, Дарима Тулоханова. Но это тоже очень такая большая, стабильно работающая студия. В 2006 году театр совместно с Министерством культуры Республики Бурятия произвели целевой набор актерской студии для обучения в Санкт-Петербурге. Это уже 4-я петербургская студия. Они учились все на бюджетной основе. И уже 1-й сезон их творческой деятельности показал, что они принесли на сцену театра дыхания молодости, свое ощущение времени, свежие импульсы творческого развития. И вот с тех пор они уже 10-11 год работают в труппе театра. Сегодня эти актеры, это молодежь наша, они узнаваемы. Чемит Тандаков, Зорик Цыбендаржиев, Ада Шорова, Людмила Тугутова, Салбон Юндонов, Оля Ранжилова, Булат Самбилов, Салма Протасова, Дашнима Даржиев. А один из этих выпускников этой студии, Гылыков Дмитрий Артамонович, ныне возглавляет директор театра оперы и балета. Но я должна сказать, что говоря о студиях, буквально ушедшем в 2021 году театр получил 6 выпускников института имени Щукина, но это уже не ленинградская студия, а уже они окончили в Москве. Они 1-й год работают, тоже очень талантливые, такие очень одаренные молодежь. Они уже 2-й сезон работают. Но кроме них еще есть отдельные выпускники разных лет Академии культуры нашего города. Есть 2 человека, которые окончили во Владивостоке. Так что это молодежь, талантливая актерская смена, они очень активны в текущем репертуаре. Это яркие, открытые, веселые актеры, считающие театр своим родным домом. И когда последние 2 года в связи с пандемией, когда старшее поколение актеров сидели, как говорится, в изоляции, то этой молодежи пришлось нести всю текущую нагрузку, с которой они, в общем-то, очень достойно справились. Сегодня, как и 90 лет назад, наши актеры заставляют зрителей плакать и смеяться, недоумевать и сокрушаться, любить и верить. Изменился и наш зритель, грамотный, владеющий, умеющий обращаться с современными информационными технологиями, знающий несколько иностранных языков. И для того, чтобы не потерять их, современного зрителя, все работники театра должны идти на шаг впереди. А мне только хочется пожелать любимому нашему театру сохранить доверительное отношение со зрительным залом, атмосферу творческой взаимопомощи, идти вперед с верой в своего зрителя и свой театр, который дает радость, праздник для души, полет над буднями. И пока есть это состояние души, театр жив, театр будет жить. На этом мы заканчиваем
актеров уже по студийным. И, наконец-то, последнее по персонале будет продолжение. Мы будем говорить театр в 21 веке. Но сейчас я вот назвала только их имена, фамилии, а в следующем подкасте мы уже более подробно расскажем о их творческой деятельности. Так что всего доброго. Thank you.